Так, доброе утро, друзья. Сегодня 18 число, завтра вылет. У нас 6 утра сейчас, мы уже позавтракали и готовы продолжить свое путешествие. Сегодня у нас по плану canaveral. Kennedy Space Center. Да. Ехать туда примерно 3-4 часа. Да, 200 с чем-то миль. Вот, поэтому мы стартуем. Все. Мы остановились на заправке, зарядиться немножко. Пили кофе. Да. Dunkin' Donuts. Поляк советовал грин кофе, но мы его не нашли. Все удивляются, спрашивают: green кофе? Maybe green tea? Пришлось купить обычный кофе. Поляк, ты нас в неловкую ситуацию поставил. Если ты смотришь, напиши в комментариях. Конечно, смотрим. Ладно, окей. Все, мы дальше поехали. Так, коротенькое включение посреди пути до canaveral. Вот, хотелось бы сказать, что дорога до canaveral получше, поинтересней. Ну, как поинтересней, получше, проще ехать. Все-таки на Кей-Вест ты едешь как-то поуже трасса и напряжней. И много населенных пунктов и так далее. Вот. Зарядились кофе, стало еще бодрее. Впереди еще 63 мили. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. Подъезжаем. Осталось найти, где входить и парковать. Дело за малым. Я правильно нас привел. Развернемся, если что. Страшно. Это автобус. Ура, мы нашли. Это автобус экскурсионный, прикинь. Тут как на таможне очередь в несколько касс. Читай, что сверху написано. Welcome. Это линия для кредит-карт only. Милый, мы в кредит-карт only должны быть. Сюда, то есть? Да. А там что? Видимо, кэш. Low clearance написано. Это везде написано. Ну, короче, там кредит-карт. Мы профукали кэшбэк. Так, мы добрались до canaveral, купили билет. Ну, Space Center. Купили билет, $47 плюс такса. В итоге вышло на двоих 121 там, с чем-то долларов. 114 плюс такс. Вот. И первое, что сейчас будет, в 12 часов, это в театре будет показывать фильм о... Ну да. Mission Control называется. Да. В общем, 40 минут это длится, и он всего раз в день. И мы поняли, что нам нужно прийти именно сюда. И вот мы встали в очередь, здесь большая очередь. Так что мы большая очередь. туда, куда нужно, попали вовремя. В общем, вот К 12 часам. ракета. Сюда запускают этапами, как-то проверяют людей. Угу. Вот у нас тоже попросили снять сумочки. Вот он вход, кстати. Вот.
Мы сняли сумки, прошли через турникет, проверочную рамку. Вот, очень интересно. Стоим в очереди. Все. Максим заморожен. Да. Идем сейчас на автобусную экскурсию. Правда, мы не знаем, какая из них. Но тут, короче, много их. Надеюсь, сейчас что-то будет интересное. Машины, смотри. Ага, потом снимем. Шоп. Жесть, какая огромная очередь. Это первая была стадия очереди, а сейчас вторая. Вторая стадия. В общем, да, сейчас мы пройдем еще несколько кругов и сядем в эти... Довольно быстро прошла, мы минут 15-20 стояли. Да, нас сфоткали. В общем, прорываемся. Now CT2, the closest one here, actually sat inside the vehicle assembly building for about 3.5 years. It was being upgraded for the new SLS program. Now the reason for the upgrade, both of these crawlers at the time were capable of lifting about 20 million pounds. The new SLS is coming in at 23 million pounds. So after 53 years, NASA decided this one's going to get a total makeover, and it has. Every nut and bolt's been changed on that except for the skeleton itself. Okay, ahead of the bus is one of the 3 original mobile launch platforms from the days of Apollo. I want everyone here to meet Cliff Lanham, the Mobile Launcher Project Manager. Cliff, can you explain the significance of adding that access arm? Sure. The crew access arm is one of the last major modifications for the mobile launcher in preparation for SLS and Orion. It basically will be the very last place on Earth that the crew will be before they're in the spacecraft and headed to space. Now, the white room provides a contamination-free environment up next to the spacecraft, and as you suspect, it's white. Does the mobile launcher actually go all the way to the launch pad with the rocket? It does, and the crawler transporter comes in, picks up the mobile launcher with the rocket, roughly 17. Everyone here today has a great time at Kennedy Space Center. Enjoy all the great exhibits, and come back soon. Вот он по это едет. Вот эти штуки едет, этот транспондер перевозит эту ракету. Today, this part of the coastline, proudly known as the Space Coast, is the epicenter of the aerospace industry, employing over 100... Right there, the Delta IV. Now we have 2 brand new pads that will be functioning before the end of this year. Pad 36 and 46, and they belong to Blue Origins and Vector Aerospace, respectively. Now the interest in going into space is phenomenal. We have over 6 new companies that are building their own launch pads over some of our obsolete fields with their own rockets for their own missions. Here we are at the home of the most historic launch pads in the world. Just behind me are launch pads 39A and 39B. These 2 pads launched every single space shuttle mission to assemble and service the International Space Station, to launch the Hubble Space Telescope, to deploy satellites, and to conduct scientific experiments. Нет, не совсем. Но мы туда поедем тоже. We're looking out in 2012 when it delivered their Dragon spacecraft into orbit to rendezvous with the International Space Station, making SpaceX the first commercial company ever to visit the space station. You can see that same Dragon capsule back at the visitor complex in the NASA Now exhibit. Since then, SpaceX has made numerous deliveries to the ISS, and some of their Dragon capsules have been used more than once. But the Dragon capsule isn't the only loads into space, allowing more and more exciting technology to be deployed for use. For those of you unfamiliar with SpaceX, they have been successful 31 times now in bringing their first stage rocket back to Earth on this side of the country alone. Now this significantly reduces the cost of what it takes to get into low Earth orbit, and it's actually afforded the shuttle program adding a rotating service structure.
Now, in 2014, SpaceX took over this launch pad. They removed the rotating service structure. They have already painted the fixed service structure. They're going to make it about... Launch Pad 39A has been NASA's rockstar launch pad here at the Kennedy Space Center for the last 50 years. Pretty soon, though, as NASA strives to make its next great leap to return to the moon and onto Mars, the spotlight may shift here to Launch Pad 39B. I'm standing in the flame trench of Launch Pad 39B. During a launch... Provide protection from a lightning strike that could damage the rocket before launch. After all, Florida is the lightning capital of the United States. This launch pad is full of impressive features. The water tower over there holds 400,000 gallons, over 1.5 million liters of water. All of that water is dumped on the mobile launcher and inside the flame trenches in less than 30 seconds during a launch. That's roughly 1.1 million gallons per minute. Fast enough to empty roughly... Where the Delta IV, the really privileged ones, got to see that Delta IV launch on Friday. It was quite an exciting launch. This is where I was also. Check with guest services back in the visitor center about the availability of the LC-39 gantry for our future launches that we will be supporting. By these historic missions, for the first time, NASA astronauts will ride to the International Space Station aboard spacecraft developed by private companies. Boeing and SpaceX have been working closely with NASA to each design their own spacecraft to transport astronauts. Boeing's CST-100 Starliner and SpaceX's Crew Dragon are scheduled to complete their 2 test flights in 2019, an unprecedented achievement. For the comfort, safety, and viewing pleasure of all our guests, we ask that you refrain from flash photography for the duration of our presentation. If you must leave during the presentation, please exit through the doors on your right. Говорят, в Хьюстоне так выглядели столы, когда запускали Apollo 8. В Хьюстоне располагалась техподдержка запуска. When history is not being made, destiny is being embraced. At this time, tonight's 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, the engines are on, 4,
Точнее, не знаю, как это назвать. В общем, удачное впечатление. Было очень круто. Сейчас вообще, да. Нет слов. Офигеть. Очень впечатляет. Давай пройдемся. А вот еще. Сейчас пофоткаемся. Я так понимаю, это первая ступень. Громадина, просто громадина. Это все первая ступень. Там пойдем посмотрим какие-то... это газеты. То, что вот как раз выпускали в тот момент, когда была лунная программа. That's funny, there's no Russian in this Это что? Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The next presentation in the Lunar Theater will begin in 3 minutes. If you would like to join us, please proceed to the nose end of the Saturn V rocket. Thank you. Так, идем дальше смотреть. Так, это уже вторая ступень начинается. Куча всяких проводов, ничего себе. Невероятно. Просто хожу, снимаю. Все подряд.
Так, третья ступень. Ну, это как бы ускоритель получается. Вот она взлетает полная, да? Первая ступень отваливается, включается вторая ступень. Потом отваливается вторая ступень, включается третья ступень. И, соответственно, потом уже все. Она летит. Вот лунный модуль, да. Он спереди прикреплен, да. То есть он летит уже на... Он открывается, потом Вот, Service модуль. Он летит вокруг Луны, открепляется от этого модуля. И лунный модуль, в общем, садится на Луну. Там выходят эти астронавты. А потом он взлетает и прикрепляется обратно к этому. Да, и летят уже обратно на Землю. Так, отсюда наблюдают запуски ракет. Сидячие места. Колоночки. Опа. Белка. Шустрая. Колонки. Заряжать телефон, наверное. Змеи, крокодилы. В общем, сейчас приближу. Вот там стартовая площадка. Раз. Два. Где-то вот там еще. Там. Вот это здание, которое мы проезжали. Белка. Хотелось бы увидеть аллигатора, конечно. Почему-то сдается мне, я его не увидел. Аллигатор! Где ты? Ладно, пойдем посмотрим. Кто смотрит? Старт. Собственно, вот. Самый верх. Мы в пятницу, когда запускали Дельту 4, мы проспали. И решили не ехать. До сюда ехать 4 часа. Мы встали в 11 даже или в 10. Ну, в общем, решили не ехать, потому что потеряли очень много времени. Вообще старт был бы 18:55, но мы бы не успели посмотреть экскурсии. Потому что обычно автобусные экскурсии где-то часов до 3, до 4. Соответственно, посмотреть
смотрели бы только на старт-ракет. Ну, собственно, все. Пойдут в здание, прохладно довольно-таки. Так. Мы снова внутри. Крутяк. Смотри, как там честненько. Раз, два, три. Ну, кажется, что это реально. Аполлон 13. В этой капсуле они приземлились. Мощно. О, а как вспышку выключить? Надо? Мне кажется, очень хорошо. Скафандр. Лунный камень. Аполлон 15. Да, Аполлон 15, 129 грамм. Луноход. Серьезно? Такие сидушечки. Как могли, так сделали. Блин, жесть, конечно. Ну ладно. Они облегченные зато. Ну да. Кстати, он же, смотри, какие колеса. Металлические колеса. Сеточка. Крутяк. Крутяк привязалась. Так, можно потрогать камень. Гладенький. Не туда? О, ничего себе. Next show. Сейчас будет шоу. If the data link doesn't fail again. 1,000 feet, and Neil Armstrong can see that the computer is proposing to put them down in a dangerous place. That landing site is full of boulders. If they land there, they will never take off again. Bravo 1. 30 feet, 2.5 down. Big shadow. 4 forward. 4 forward, just to the right roll. Down a half. Contact light. Okay, engine stop. Tranquility, the Eagle has landed. Roger, Tranquility, we copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot. A short time later, history is made again. Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. For one incredible moment, we are one people with one history, watching our destiny unfold. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Armstrong is on for another Armstrong.
suburban rural America. It was a moment shared by an entire world. Dear men from the planet Earth, first set foot upon the moon. It came in peace for all mankind. With these first steps, mankind stood on the highest ground, and we saw our planet as our home port in the endless ocean of space. There was something which was surprising to me. What a ride, what a ride. When I have a chance to talk to kids, I like exploring things, inventing. I would like to go up there and find out what's really up there. I would like to be an astronaut. I like to design rockets. Payload specialist. I'd be a ground controller. The thing that my mom can't understand is I'm terrified of heights, but I want to be an astronaut. There's so many things I'd love to do. I would explore, I'd look for everything. I would try to start a farm. Millions of other galaxies. Dreams and imaginations of the new generation. Perhaps that's the greatest legacy of Apollo. It shows our children and grandchildren that with courage, imagination, and will to explore, no dream is impossible. Апollo-1. Да, Apollo-1. Все, мы улетаем, короче. Хватит. Это все еще. Вспоминаю тебя, когда мы были в музее. Ой, это очень. Не. Нет, это еще не очень. Круто. Это пар. Это пар, да? А, это мы типа идем в посадочную капсулу. А? Прохладненько. Охотненько? Ну, она типа на улице, да, находится. А. Привет. Все. Ну что, как тебе? Впечатляет. А мы обратно на Луну идем, да? Нет, нам не надо на Луну. Ну все, мы можем ехать дальше в визит-центр. Мы тут все изучили, можем поехать обратно в визит-центр, потому что у нас еще очень много, большая программа, а время тут уже 4 А мы часа. посетили всего одну штуку. Да. То есть на Atlantis Walking Tour мы не успеваем, да? Не знаю, Если наверное. 4 она будет. Сейчас попробуем, посмотрим, едем. Вот этот магазинчик. Отсчет. Ну, тут время было. Когда нас запустят. Да. Нас запустили. Идем в Атлантис. Атлантис. Hello. Кино.
Вот это шоу. Да? Плакалась. Да. Вроде как снимать нельзя было, поэтому там было великолепное шоу. Рассказ вообще, как летали. Сначала показывали фильм на сетке, а потом эта сетка стала прозрачной и открылся этот самолет. Шаттл. Это, кстати, копия шаттла, насколько я знаю. А оригинал стоит в Лос-Анджелесе. Ты так много знаешь? Я удивлена, что ты знаешь. А внутри, получается, находится? Кто? Тот корабль, который он доставляет. Но он грузы доставляет, я так понял. Вот этот грузовой отсек, вот это основная, нос, понятно. будет управление, да, вот из этого будет управление. Пилот, соответственно. Пилоты, их там 3, да. Вот. Грузы, а ракета, как и показали, она крепится сверху как-то, когда Нет, первый раз она ракетоносители, они 2 или 3 там ракетоносителя, они вверх поднимают его. Они сверху, да? Но они Над сбоку. Они сбоку. Потом они, то есть, открепляются, и все, он там уже делает свои дела, потом возвращается на Землю. Я так понял, сколько? 22 миссии. Выполнил только один Атлантис. 22? И он до сих пор жив? Ну да. Да, как кто-то сказал, это amazing. Вот. Невероятно. Смотри, написано Канада на нем. Ага. Совместно, видимо, с Канадой делали. Там с нами внизу еще очень много всего. НАСА. Да. Очень классно. Сейчас сюда вернусь. Ну что? Шкала. Двигатель? А? Энджин это двигатель? 6000 Фаренгейт, да? Угу. И 550 Фаренгейтов у них в духовке максимальная. 288 градусов по Цельсию. А, вот тут Цельсий тоже указано. 3316, это вот в Энджине у них. Угу. 1000 градусов. Вот, интересно в этой. Вот здесь надо. Давай, это подрежем. Фотка? А я снимал
Двигатели задние. А, вот, передок, смотри. Атлантис. Да, реально. Почему разделен так вот? Можно там походить. Это можно понажимать. Пойдем отсюда. Да. Вижу. Итак, мы внутри. Внутри Атлантиса. Я так понимаю, тут 3 человека управляли. Очень много всяких кнопок. Yeah, we just saw before. Turn around, what? Watch, this is the pedals. Тут, в общем, можно поиграть в космонавта, выполняя разные задания. О. Так, идем дальше. Да ладно, я не особо хочу. Там детишки играют, ну как-то стыдно. Насколько я помню, это у нас телескоп Хаббл. Я прав? Да, вот как раз его Атлантис и перевозил вот в этой капсуле. И они его установили. Ну, я могу ошибаться, конечно. Надо проверять, не помню. Но вот, в общем, такой вот он. Большой. За человек? Вот. Ну что, как тебе тут? Впечатляет. Конечно, постарались. Еще бы.
Ребятки, а вам как? Лайки. Лайки. Видео это показывает. Как это все делали, сооружали. Хаббл запихивали. Атлантис. Кстати, да. Вот он как раз выезжает. Да, хаббл. Go. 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 Discovery. Go for humble release. It's only going to focus on that one item. Еда космонавтов. Это не еда космонавтов. О, что? No problem. Нет, смотри, вот тоже выходят, и у них свет как раз погас. Сейчас будут новая толпа людей. Да. Им свет, да, дарит, типа вот он. И мы стоим, помашем рукой. Да не знаю, я кроме самолета ничего не видела. Да, это было просто замечательно. Так люди сейчас попали, подожди, плакать кто-нибудь будет кроме Новый. меня? Что-то мало аплодисментов, у нас побольше было. А вот, кстати, дно Атлантиса. Днище. Выдерживает сильные температуры. Так, это у нас капсулы какие-то. Ты не носишь обувь. Там можно поползать это детям. Ну, для детей. наконец-то. Детское развлечение. Это, в общем-то, я так понимаю, станция, типа МКС. И для детей поползать там внутри. Дети, в общем, счастливы. А мы идем дальше. На выход уже? За курткой пойдем. Развлечение для детей. Сейчас катится девочка, наверное. Обувь. Без обуви, да. Она далеко не ушла. Для взрослых тоже. Самый на первый этаж. Почему я не ребенок? В Вот там общем, вот видно ножки. Вот, уже уполз ребенок. короче, это где мы снимали. Сверху. Да, сверху дети ползают по станции МКС, что ли, вот они ползут. Круто. По одному. Страшно. Не хочет. Ногами вперед. Круто. Так, что тут еще? Тут у нас продовольственная отсека. Да, хранится еда.
Это как в капсуле. Невесомость. А там колесо Атлантиса. Хоть колеса у меня. Ну да. We're very careful about what we bring into the OPS. We always tried our best. Вот дети бегают на площадочке. Sometimes we were probably better about checking all that out, and sometimes we weren't. Well, we're up there in the OPS. Step at a time. Мы уже почти все посмотрели. Чуть-чуть прогуляемся вблизи ракет. И потихонечку поедем домой. Уже время 6. Да, уже почти 7 часов. Парк закрывается в 7. Уже многие... Мало людей, многие ушли. Да, многие ушли, это уже пусто совсем, птицы залазят, летят. Прикольно, может залезть. Хочешь пусть залезть? Пошли сядем. Не хочешь? Ну так. Детское развлечение. Да, для детей. Тут лежать можно. Это как бы, знаешь, вот туда ногами надо залазить. Да, и вот так вот они как бы там находятся в этой капсуле. Мы еще прокатились, кстати. Расскажи об ощущениях. Да, мы прокатились на тренажере. Прокатились на тренажере. Как это называется? Тренажер. Взлет. Ну Атлантис. В общем, нас посадили якобы в шаттл, загрузили, мы там Повернули его на 90. Да, пристегнулись ремнями безопасности, на 90 повернули. градусов повернули. Да, считали 10 секунд и... Взлетели, нас трясло вот так. Да, почувствовали как будто, да, взлет. Потом мы... А потом начали вот так уходить. И волосы у девушки так начали подниматься, что мы начали как-то кверх ногами так. В общем, да, впечатления, конечно, крутые. Много именно, интерактив. Да. В общем, все для Максима мало что нового. Да не, нормально. Много что нового. Но для меня все новое. Ну, я не видел ничего подобного нигде. Это же нигде нету, кроме как здесь. Ну, на Байконуре, может, там что-то и есть, не знаю.
а не птичка. И снова птичник. Ты видишь, да, здесь неживые животные. Неживые. Ну да. Хотя можно выдать и за живого, да? Не зацепилась. Начинай. Ну все, мы уже в машине. Сейчас собираемся ехать домой. До Майами 217 миль. 3 часа 16 минут показывает. В общем, надеюсь, вам было интересно посмотреть это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь, жмите на колокольчик. I feel so alive, so cool, so fun, alright. You know it's good, I have a good feeling. And I feel so alive, so cool, so fun, alright. You know it's good, I have a good feeling. And I feel so alive, so cool, so fun, alright. You know it's good, I have a good feeling. And I feel so alive, so cool, so fun, alright. You know it's good, I have a good feeling. Это трасса, по которой можно ехать. Мы сейчас едем 105 км в час. Здесь нет фонарей. Здесь только подсветка, светоотражателя. Ну не знаю, светло довольно-таки. Фары. Ну вот светоотражатели, они сбоку в темноте, здесь и на земле. Тут же около съезда фонари есть. Именно съезд подсветить, чтобы люди не путались.